На цих кадрах грузинські поліціянти б'ють учасника антиурядової акції. Протести тривають вже восьмий день поспіль у Тбілісі та інших містах Грузії. Протести були спровоковані заявою прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе про відмову від перемовин щодо вступу до Європейського Союзу до 2028 року. Звісно, це визвало негодування в грузинському суспільстві. і, я думаю, кожен член суспільства сьогодні вийшов протестувати проти цього. Практично вся Грузія знаходиться на вулицях, вона не згодна з російським правительством Грузії і вона просить перевибори правительства. без фальсификации, конечно же, и они просят легитимные требования у грузинского народа, чтобы Грузия по конституции направилась в евроинтеграцию и направилась к демократическим ценностям. Просто протест, который сейчас проходит в Грузии, он совершенно беспрецедентен, потому что он идет в 43 городах и населенных пунктах нашей страны. Нельзя в этот раз сказать, что он проходит только у парламента и только в Тбилиси. Мы наблюдаем аналогичную картину и в других крупных городах, в Батуме, в Кутаисе, и даже в самых маленьких населенных пунктах. Например, я родом из Самогрело, село Хобби, и даже там была акция протеста. Более того, акции идут в городах региона Кахетия, это исконно регион, поддерживающий грузинскую мечту. Поліція застосовує проти учасників акції водомети, сльогінний газ, перцевий спрей та інші спецзасоби. Протестувальники ж застосовують піротехніку. Вже відомо про затримання поліціянтами, членів опозиційної коаліції змін Джапарідзе, Ніка Гварамія та Гела Хасая. За вісім днів протестних акцій грузинські правоохоронці затримали щонайменше 220 людей. За даними Міністерства внутрішніх справ Грузії, 13 громадян заарештовано за статтями, що передбачають організацію, керівництво або участь у насильницьких діях. Одна людина заарештована за звинуваченням у підготовці вибуху, То, що я бачу, це радикальні мери і неадекватну силу, яку приміняють поліція. І це дуже погано відражається для них вже. Чим більше вони стріляють людей, чим більше вони трав'ять і чим більше. Ирцевой воды они используют против протестующих, тем больше людей появляются. Точно так же, как это было на Майдане. Трейды сейчас к активистам приходят, к актерам приходят. Например, известному стендаперу, молодому человеку грозит от 9 лет от лишения свободы. Да, то есть приходят ко всем, и плюс вот эти вот разгонные перекинулись на день на дневное время, и люди, которые активно вовлечены в этот протест, они не чувствуют себя защищенными, потому что к ним стучатся без каких-то соответствующих протоколов, ордеров, врываются в квартиру, ведут досмотр, изымают электронное устройство. Ну, к силовым жестким действиям они пошли, избивают детей несовершеннолетних на улицах, избивая пожилых, то, что, ну, не соответствует кавказскому характеру и кавказскому поведению, э, и э, избиение женщин, ну, я не знаю, до, до крови, то, что я видел эти кадры, ну, мне, мне кажется, что это невероятные кадры для Грузии, когда спецназовец избивает молодую девушку, вплоть до того, что она теряет сознание. Я вижу, что Иван Шили готов к кровавому сценарию, который написали ему в Кремле и который он давно уже готовил для, для Грузии. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про введення в дію рішення РНБО щодо введення санкцій проти уряду Грузії. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви. Україна застосувала санкції проти Іванішвілі та його спільників: 19 осіб, саме ті, хто продає інтереси Грузії. и людей. Мы закликаем Европу, Америку, всех світі диеты так само, диеты принципово. Слава Украине. Никаких, не знаю, о том, чтобы ушел премьер-министр или какой-то министр или, какой или кто-то. Нет, общество как таковых политических требований пока что не озвучивало, но контекст вам понятен. Он что будет стоять до конца, до тех пор, пока грузинская мечта не отступит и не уйдет из власти, после сфальсифицированных выборов, у этой власти нет никакой легитимации со стороны общества и, как мы видим, со стороны цивилизованного мира тоже. Я уверен, что это закончится успехом грузинского народа в любом случае, и я согласен, эти протестные акции приняли более большие масштабы, чем это было в прошлый раз. Во-первых, госслужащие уходят с работы, они прекрасно понимают, что будущее Грузии не с Россией, это точно. И э, Грузия никак не может быть управляема э, Россией. Это понимает каждый, даже необразованный человек в Грузии. Так что многие уходят с должностей, многие присоединяются к протестным акциям.